сам собой, но в жизни сделал много злого. Он попросился говорить, и судьи в том не отказали. И речь его была полна, полна и грусти, и печали. Когда мне было 10 лет, я от семьи своей отрекся. Я научился воровать и со шпаной тогда связался. И вот зашли в одно село, где люди тихо, мирно спали. Мы стали грабить дом один, и свет в нем не зажигали. Я взял огонь, камин зажег. О Боже, что я там увидел! Я жизнь свою тогда проклял, себя убийцу ненавидел. Передо мной стояла мать, в груди с кинжалом умирая. Она давно меня ждала и приласкать меня хотела. А на полу лежал отец, он был убит моей рукою. Холодный труп его давно был залит собственною кровью. А 6-летняя сестра в своей кроватке умирая, она как рыбка без воды свой ротик нежно открывала. Когда он кончил говорить, весь зал заполнен был слезами. Народ хотел его просить, а судьи приговор читали. Дали бушующий камин, вели к расстрелу молодого. Он был красивым сам собой, но в жизни делал много злого. Он был красивым сам собой,